Всем бицухи, с вами Калис Фэмили. Друзья, за время нахождения на море я приобрел у себя очень хорошую привычку. Каждое утро с рассветом солнца я приходил на море, пока еще никого нету, пока вода чистая и спокойная, я делал небольшую зарядку и йогу. Не буду путать вас названиями, так как я в этой теме еще не силен. Это комплекс, который я по частям собрал у разных, скажем так, йогов, которых я смотрел и которые мне приглянулись. Делая этот комплекс, я чувствую себя спокойным, насыщенным энергией, зарядом на целый день и хорошим настроением. Хочу поделиться с вами этим комплексом, надеюсь, он вам поможет. Приступим. Вдох, поднимаем руки вверх. Выдох, опускаемся вниз. Стараемся держать спину ровной. Задержки дыхания, опускаемся вниз. Вдох, собака мордой вверх. Выдох, собака мордой вниз. Стараемся держать спину и ноги прямо. Если растяжка не позволяет, можно немножко подсогнуть ноги. Шаг правой ногой, вдох. Поднимаем лицо вверх. Чувствуем растяжение мышц. Выдох, отставляем вторую ногу. Вдох, руки вверх. Выдох. Повторим еще раз. Вдох, руки вверх. Выдох. Расслабляемся. Задержки дыхания, опускаемся вниз. Не касаемся пола, держимся на весу. Вдох, собака мордой вверх. Выдох. Чувствуем приятное натяжение мышц. Стоим пару секунд. Шаг левой ногой, вдох. Смотрим на солнце, получаем его энергию. Выдох, подставляем вторую ногу, стараемся держать спину ровно. Вдох. Выдох. Смотрим руки. Остановим дыхание пару секунд. Как хорошо. Повторим еще раз. Вдох. Набираем полные легкие воздуха. Опускаемся до параллели с полом. Держим такое положение пару секунд. Выдох. Опускаемся чуть ниже. Спина ровная. Вставляем правую ногу назад. Чувствуем приятное натяжение в мышцах. Толчком ноги переводим себя назад. Стараясь держать спину ровной. Чувствуем, как акцент и приятное тепло в мышцах. Натяжение сменяет положение. Возвращаемся в исходную позицию. Не форсируйте, не надо давить сильно. Но почувствуйте первое ощущение, наслаждайтесь им. Приближаем ногу к паховой области. Потихонечку ложимся на нее. Чувствуем, как начинает нагреваться ягодица. Чувствуем приятное натяжение. Пытаемся получить это положение расслабления. Можно немножко покачаться из стороны в сторону. Не стоит давить очень больно. Если так больно, можно приподняться вверх. Возвращаемся в исходное положение. Вставляем вторую ногу. Прогибаем поясницу с вдохом. И встаем, поднимая руки вверх. Выдох. Повторим еще раз на вторую сторону. Вдох. Полный легкий воздух. Выдох, наклонились до горизонтали, держим спину ровной. Вдох, прогнули спину, поднялись вверх, посмотрели перед собой. Выдох, отставили ногу назад, чувствуем приятное тепло и растяжение. Не стоит опускаться сильно низко, боль должна быть приятной, терпимой. Можно тянуть носок на себя, стараемся выпрямить коленку. Перемещаемся обратно, чувствуем приятное натяжение. Старайтесь при выполнении этого движения держать спину ровной. Мне растяжка немножко не позволяет, я вас верю. Ногу к паху, ложимся. Чувствуем приятное тепло в ягодице. Расслабляемся. Пытаемся понять, где мы, кто мы, получить удовольствие от этой позиции. Море ласкает мои ноги. Вы можете представить, что вы рядом со мной на море, и вам хорошо. Возвращаемся в исходное положение. Держим спину ровно и с вдохом встаем.
набирали полный воздух, выдох, совмещенный с движением рук. Остановим дыхание пару секунд и повторим вдох, выдох, опустились. Поза воина, стараемся держать равновесие, опускаемся вниз. Задержки дыхания опустились, собака мордой вверх, обращая внимание, что мы не касаемся земли, мы стоим, выдох, собака мордой вниз, держим это положение, держим спину ровно, ноги можно подсогнуть, иногда выпрямляя, чтобы почувствовать натяжение в ногах, шаг вперед, воин, на вторую сторону, чувствуем приятное тепло, ощущаем тяжесть этого движения. Задержки опускаемся, собака мордой вверх, земли не касаемся, выдох, собака мордой вниз. Чувствуем натяжение, чувствуем, как нам хорошо. Отшагиваем, чувствуем натяжение, с вдохом встаем, выдох, опустили руки. Встряхнем, чтобы расслабиться. Повторим вдох. Выдох. Поработаем с дыханием немножко. Выдохнем или форсированно. Держим вакуум. Нужно выдохнуть абсолютно весь воздух из легких. Восстановим дыхание. Вдох. Выдох. Следите за своим состоянием. Нам не надо, чтобы мы падали в обморок. Повторим. Вдох. Набираем полные легкие воздуха. Выдыхаем, насколько это можно. Сильно. И форсированный быстрый выдох. Можно наклониться, чтобы довыдохнуть весь воздух. Вы сами почувствуете, как ваш живот прилипает к вашему позвоночнику. Вдох. Восстановим дыхание. Выдох. Совмещенный с руками. Восстанавливаем свое дыхание. Вдох. Набираем полный легкий воздух. Повторим последний раз. Выдох. Стараемся выдохнуть весь воздух. Быстрый выдох. Можно немножко поиграть животом, напрягая пресс. Восстанавливаем дыхание. Подышим пару секунд. Успокоим свое дыхание, свое сердце. Делаем вдох. Пальцы в замок. И вращаем вперед быстро, насколько это возможно. Выдох. Вдох. Восстанавливаем дыхание. Выдох. Повторим вдох, задерживаем дыхание и простукиваем себе по легким. Два раза кулаками, быстрый выдох. Повторим вдох, выдох, восстанавливаем дыхание. Старайтесь, чтобы у вас выдох был совмещен с движением рук. Вдох. Задержка дыхания, большие пальцы в замок и вращаем руками назад, насколько можете быстро, сильно. Терпим, держим дыхание. Выдох. Вдох. Небольшой выдох. Останавливаем дыхание. Вдох. На задержке дыхания снова простукиваем себе грудные. Легкие. Растираем грудину. Пару ударов кулаком. Выдох. Таким образом мы избавляемся от старого, застарелого воздуха в наших легких. Вдох. Выдох. Совмещенное движение рук. Останавливаем дыхание, успокаиваем наш организм. Повторим еще раз. Вдох. Поднимаем руки вверх.
На задержке наклоняемся в одну сторону. Чувствуем приятное натяжение и тяжесть, но терпим. Терпим это положение. Стоим, с выдохом плавно опускаемся и поднимаемся вверх. После этого пару секунд восстанавливаем дыхание. Вдох. Повторим на вторую сторону. Вдох. Задержали дыхание, плавно опустились вниз. Старайтесь не давить в область коленки. Или чуть выше, или чуть ниже. Держим эту позицию. Терпим. Выдох. Плавно опускаемся, поднимаемся вверх. Восстанавливаем дыхание. Вдох. И выдох. На этом все, друзья. Добра вам и удачи!